побороться еще за место в Лиге Чемпиона. Про чемпионство я уже Мария, Ты это замарно, да? нет, нет смысла. А за второе место можно еще побороться. Ну, естественно, мы не убираем там третье, четвертое место, там зона УЕФА. Мы хотим еще побороться за кубок. То есть одна игра шахтером, да, на выезде. Ну, ничего, можно собраться, попытаться пойти в финал, а если получится, и выиграть кубок. Ну, то есть есть все оптимистично настроены, будем готовиться. Важно, как проведем межсезонье и как усилимся в межсезонье. У него есть два года иммунитета, неприкосновенности. У него есть контракт на 4 года, и он хочет работать, хочет показать результат. А ему, в общем-то говоря, очень сложно не показывать его или не добиваться чего-то, потому что это все резюме портится. Он все же он хотел, он получил. Получал Получил. Не, ну как, он хотел с собой привести там какое-то количество людей, все приехали. Со всеми подписаны контракты, с ним, с его людьми. Цифры мы не называем, даже не задавайте вопросы, потому что это конфиденциально. Есть там одно, но он не рассматривает его. Надо, если есть предложение, прежде всего спрашивают, мы спрашиваем всегда у футболиста.